Блядь. Вывалил хуй из прокладки трусов, смахнул перхоть трусов, потел рукой яйцо и потер рукой яйцо, поднес к носу. Вот такой хип-хоп про поднос. Она лежала как доска, ебаная, синяя, волосы, вокруг север, мороз. Пытался ебать ее в разных позах, не проходил сигнал через простатит. Минут 40 тыкал, заебался, сел, просто подрочил. Доширак со вкусом чили она заваривала в пивной кружке. Посмотрели аниме, я стряхивал за диван перхоть заушную. Пизда как баранка, очко как сушка. Это моя коровья шлюшка, башеча пахнет шампунькой, потрогай меня за шпуньку, и я за твою шмоньку лизну. Или по-русски пизду, мой палец у тебя в заду, свечи наши я задую. Ты видела, как я ссу и приносил в магниту яйца и колбасу. Ты рисовала косулю, и моя хуета у тебя на губах была. Я так хотел лизать твои соски, но ты мне скинула железки, которые ты уехала вставлять салонским пидорасом, который одобряет каждый твой пух. Он покорный, словно гука, я его внук или наоборот. Я ебал его рот, и твой тоже. В эту, блядь, погоду ебаную непригожую. Запись на 1:30 на массаж простоты. Потом расписываюсь с ним, дарю ему цветы, блядь. Мусора закрыли церковь Теречи и вылечили Ивана Гамаза. Damn, brother, can you believe that? Блядь. Это нахуй такой, блядь.